Прикинь, старик, а у тебя все было. И все, что было, было хорошо. И женщина, что больше всех любила, и грудь ее, и соска, и горшок. Был друг и враг, и конь, и пес, и кошка. Трудилось солнце, освещая путь. Тебя, как всех, учили понемножку чему-нибудь и, в общем, как-нибудь. Под солнцем рождена была невеста. Хлеб, чтоб твой вырос, рублены леса, чтоб на земле тебе оставить место в свой час. Поднялся кто-то в небеса. Взлетали днем и ночью самолеты к твоей мечте. Стремились поезда. Сезон закрыт. И все. Теперь не тот ты, который мог отправиться туда. Да и куда? Все недруги и братцы ушли. Кто под фанфары, кто в тиши. И не поспорить с ними, не подраться. Сиди, воспоминания кроши души. Взахлеб вкушай весну и осень. Чудак беспечный, хоть в конце пути притормози. На вечные вопросы созревшие ответы отпусти. Тебе все это недоступно было. Спешил, бежал, тусил, понадкусил. А помнишь, что как мама раму мыла? А помнишь, по дороге ехал ЗИЛ? Цвела сирень. Цвела в конце квартала. Хрустел снежок. Хрустел? Ну вот, хрустел. Припомни, как сознание улетало в слиянии безумным душ и тел. Не жадничай, не плачь. Чудесный случай с названием «Жизнь» свершился. Хватит выть. Конечно, кое-что могло быть лучше. Могло быть хуже. Или совсем не быть. И не завидуй тем, кто скушал больше, кто чин взял выше, нахватал наград, чем хапнул больше, тем оно и горше, тем жальче расставаться с этим, брат. Ждет каждого из нас, как это мило, надежнее, чем верная жена, ничья-то там вообще своя могила, в которую не взять, ну, ни хрена. Ну, ладно, ладно. Больше оптимизма. Умрешь ты не совсем. Поверь в мой стих. Твой повторится тот и этот признак во многих внуках, в правнуках твоих, в соседских детях, даже в иностранных проявятся прекрасные черты. Все жесты и ужимки, как ни странно, поступки те же. Все, как делал ты. Кульбиты, танцы, рваные штанишки, разбитый нос и масса добрых дел. Ошибки, даже гнусные делишки, которые забыть бы ты хотел. Ну ладно, ладно. Поросло все пылью. Не лучший ты был друг, супруг, отец, но и не худший. Будут тебе крылья. Не скурвился совсем и молодец. Уйди достойно, весело и быстро, как лист осенний или весенний лед. Или как искра. Правильно. Как искра. Чирк. И прощайте. Мне пора в полет. И, кстати, не забудь сказать спасибо всему и всем, от сердца и любя, Всевышнему за тот счастливый выбор из миллионов живчиков.
тебя. Друзьям поклон и здравым, и почившим, что рядом шли, терпели дурака. Учителям, всему тебя учившим, за радость быть живым ученикам. Врагам респект за верность, за закалку. Предателям за то, что ты воскрес, что ты герой, что их засранцев жалко. Прости, Бог с ними, а вернее, без. Хвалу воздай любви. Лишь эта сила — причина всех желаний и идей. Она и возносила, и бесила. Воспой, любовь, скажи спасибо ей, твоей, тебе дарованной, как милость, или даже промелькнувшей мимо той, что наяву с тобою не случилось, так и осталось светлой мечтой. Как режиссер, довольный постановкой, цеха счастливым жестом отпусти. Вы молодцы, вы весело и ловко сработали. Счастливого пути! От сердца улыбнись на память, ибо отсчет финала. 9, 8, 7. Поклон. Еще. 4, 3. Спасибо. Спасибо всем за все. Спасибо всем.